Табак, перетереть надо. Где? Ну, на том же месте. Понял, хорошо. Давай, уже еду. Ну чего, какие новости? Спасибо за наводку. Спирт действительно разливали на территории завода Фомича. Только пока непонятно кто. Ну что ж, теперь рули сам, тема не моя. Че звонил-то? Такое ощущение, Фомич взбесился. Че делать будем? Че делать? Мочить его надо. А ко мне что, приехал, заказать его хочешь? Скажу сразу, забегая вперед. Тут наши интересы пересекаются. Тема общая. Может, сойдемся на ней? Может, даже друзьями станем, а? Жаль только, что тебе жить осталось недолго. Ну или тебе. Тут непонятно, кого первого заказали. Рулетка. Шугер! Не бросай меня. Вообще-то я тебе жизнь спас. Фомич, только что сообщили, табака подстрелили. Убили? Нет, тяжело ранен, в больницу отвезли. Ай-яй-яй, кто что сделал, а? Кому платить? Ой, господи, накажи эту тварь мучениями, но только легкой смерти ему не дай. А знаешь, что его в больницу отвез? Чувак. Ах, вот как. Это значит, они спелись. А ну-ка, Баян, давай быстро, собирай братву, поезжайте в больницу. Я думаю, что табаку пара пуль сейчас как раз не повредит. Фомич, ну, может, это ловушка? Информация же не проверена. Вот там на месте и проверишь, давай. Удастся добить, значит, у нас сегодня счастливый денек будет. Слушай сюда, доктор. Теперь твою больничку будут охранять наши люди. И у тебя от этого будет только спокойней. А еще тебе повезло. Ты стал богаче. На самом деле стреляли в меня, поэтому я табаку не враг. Мне можно верить. Ты ж мент. Это больница. Я обещаю, что сюда, кроме меня, никто не войдет. Он вне опасности. В принципе, его и охранять не надо. Но это не тебе решать. Только мы уйдем отсюда вместе с табаком. Когда он на ноги встанет. Но это как минимум дней 10. Без вариантов. 10 так 10. Черт, опоздали. Что делать будем? Разворачивайся, поехали обратно.